Сидим, ждем врача. В общем, Варюнька у меня закашляла. И так 3 месяца ребенок продержался, да? Потому что когда я с роддома приехала, у нас все по кругу сразу стали болеть. Боря первый заболел, потом все детки по кругу, и я сама тоже топлила. А в этот раз вот Матюша нацеловал ее. В общем, мы кашляем. Хотела купить проспан. Я еще, по-моему, Мирончику искала. Он уже тогда был в дефиците. А сейчас пропал совсем. Дали Гиделикс. Ну, не знаю. Звонила в детскую, говорю, нам на прием идти. Или, ну, врач надо, может, идти. Сказали, что такие маленькие можно без температуры врача вызвать. Сижу, жду. Ой. Варюшечка, моя Варюшечка. Моя красотушечка. Ну-ка. Была врач только что, в общем, сказала давать Гиделикс, только я давала 1 раз в день вчера, а надо 2, 5 дней. Промывать нос, я его промываю, и мироместин брызгать, и давать, брызгать, капать, капли, бэби, назол, по-моему, ими тоже есть, тоже купила, так что лечимся. И говорю, потом на прием приходите, она говорит, лучше не надо, позвоните, если все нормально, то позвоните, если нормально, если нет, то позвоните, скажешь там как чего. Но вот лучше не это, не ходить, в общем, бациллы не собирать. Вот. Василиска нынче меня так мало погостила, 3 дня всего, я нынче, те разы она подольше была, а в этот раз мало. Нынче с Варей мне помогала, водилась. И корочку вытесала. Я вот боялась, что гребешок острый, я боялась, что там поранить и головку или что. А она, ну не тоже 2 мальчишек, 2 детей. Она раз, все так вытесала быстро. И она говорит, что я паникер. В общем, я паникую. Я вот, допустим, положу ее в кроватку, там она кухня, да. Я 10 раз сбегаю, посмотрю, все ли нормально у нее. Она говорит, ты только сейчас смотрела, отстанет ребенка. Положишь ее в коляску, она не в коляске спит. У меня не спит нигде. Это, она говорит, ты нервничаешь? И она нервничает. Чувствует. Так что вот. Буду стараться меньше паниковать. Купила вчера себе Магнелис B6. Кстати, вчера вот 1 раз выпила. Мне вроде полегче, даже с 1-го раза. Я выпила 5 таблеток вчера. Надо было 6-8. Я решила, что мне хватит 5. Тоже положила в коляску, вот раньше смотрела, и она опять уснула. Поела и уснула. Может, в коляске будет спать. Я купила Магнелис из чего? Потому что вот я на панике. Тревожность у меня повышена. Тревожность, стресс, вот это все. Я в аптеку пришла, говорю, так. А видела в рекламе, там нарушение сна, тревожность. Вот, ну, описание это. Потому что Варя уснет. Я еще 10 раз проснусь ее посмотреть. У меня сна вообще как бы нет. Ну, долгого, тем более, продолжительного. Чтобы я, допустим, легла и 3 часа проспала, такого у меня нет. Даже если у меня Василиска водилась, когда Лига поспи, вот я отрубалась. Ну, это часа 2, наверное, не больше. В общем, я, как сказать, я как истеричка в последнее время была. Вот реально истеричка. Меня все раздражает, меня все бесит, я не могу, как сказать. Меня спроси, я, ну, как сказать, отвечаю агрессивно. Как сказать, даже не знаю. В общем, я плохо себя чувствую. Морально. Не физически, а морально. Я вымотана. За вот эти 3 месяца я вымотана, я выжата как лимон. И эти ресурсы нужно чем-то пополнять. Чем, не знаю. В общем, вот Василиска погасил мне 3 дня. Я как бы, как сказать, отдохнула, перезагрузилась. И вот этот Магнелис купила. И вчера сижу. Там что-нибудь наделают дети, я обычно прикрикну там или что-то. А вчера сижу, на Богдана смотрю, говорю, пожалей меня. Он говорит, чего? Сижу, реву. Он говорит, чего случилось-то? Не понял, что случилось. А я не агрессирую, не ору, а сижу и реву. Он говорит, может, маму пожалеть? Я говорю, ты олух, я тебя пожалеть попросила. Еще Боря уехал на крайнюю вахту в этом году на 3 недели. Вот. И вот получается, я вот такой трус. И еще вот опять тут ночью, кто-то, не ночью уже, а 4:30 утра кто-то ходил тут. Я Варю укладывала, слышу, вот по забору. Что такое, думаю, не понимаю. И 2 мужика от ворот у нас пошли. Думаю, может, ворот хотели открыть. Или, думаю, нас тут копают
водоканал чего-то делать, там, по-моему, они ночуют, наверное, вагончик у них стоит. Потому что они что-нибудь по канаве по этой шли, смотрели, а я напугалась. Потом они обратно проходили. Ну, собаку меня рвала, так что, мама, не горюй. Так что вот, видеонаблюдение надо не ставить на нижнюю калитку. Потому что мне страшно. Я тут белорус. Так что вот так что. И еще я паникером тут насчет того, что Варя у меня очень плохо ест. У меня Ульяна так ела, Мирон так ел. Выросли все нормально. Также у меня на смеси они пребывали все там по 300 грамм. Ну, 400 это максимум. Варя в первый месяц прибыла 870 грамм, по-моему. Но во второй месяц она прибыла вот 450, в третий месяц 400. И вот сейчас я ее взвешу на весах, или весы глючили, или что. Вес стоит как бы на месте, не знаю. И я на панике. А тут посмотрела Богдан альбом детский. Так у него там было даже, например, на 100 грамм меньше, когда приходили взвешиваться. Ну, минус. И ничего, все выросли, Богдан такой большой богатырь вырос. Тоже с подружкой разговаривали, она говорит, я решила так, если бы она хотела есть, то орала бы криком. Я понимаю. Ну, 2 дня, получается. Я прям на истерике, она меня не ест. Она и так ест 60 грамм, 90, дай бог. А тут она эти 60 грамм не съедает. Она орет, пузырек выталкивает. Молочница, слава богу, прошла это все. И я прям успокоилась. Вот. Но она плохо очень ест. И вот я ее весь день пичкала. А как раз Василиска у меня уезжали. На следующий день вот, я ее пичкаю, она не ест. А на форуме почитала, там говорят, что лучше вообще не пичкать, а то отвращение к еде вызовете, и тогда вообще будет сложно накормить ее. Вот. И потом она ночью гуляла до 5 утра. И на ночь у меня 3 раза по 90 съела. 2 раза по 90. И последний раз она не доела, грамм 60 только съела. Думаю, да она мне начинает жриться, походу. Варвара начинает жриться. И сегодня ночью она у меня спала, то все, она просыпалась каждые 2 часа покушать. Но я уже не наводила 90, по 60 наводила, на 60 съест и спит. Вот. И сейчас утром 2 раза по 60 навела, но она не доедает. Грамм 10, наверное, оставляет. Быстрее бы уже прикорм начался. Я хоть успокоюсь. А мне говорят, мама, да вспомни, Мирон так же плохо ел. Но я помню, до года, ну, до прикорма, может, до полгода, очень плохо ел. А потом он смесь за смесью. Прям он у нас, наверное, до 2,5 лет смесь лопал. Только пузырек носил. Тогда много прям он стал смеси есть. И опять было мне не так. Теперь много стал есть. В общем, я уже говорила, я мать-паникер. Мать-паникер, горе в семье. Тяжело. Поглядишь, вот, ну, никому не в обид, да, ну, как сказать, ну, пьяницы. Они рожают, и у них дети растут здоровые, и без проблем. У меня Василиска рассказывала, там у них соседка какая-то есть. К ней, говорит, заходишь, у нее ребенок, говорит, в коляске, а она, говорит, в усмерть пьяная спит. И все нормально, и ребенок растет, и ребенок не срыгивает, и не кричит, и все нормально у них, понимаете? А тут трясешься над каждым этим сантиметром, миллиметром, чтобы миллиграммом, чтобы поправила, чтобы съела, господи. И одна такая, я не знаю, шизанутая. Кукушка у меня, походу, скоро поедет. Вообще. Тут тоже сестра Борин, наверное, пишет. Говорит, чуть ты не спишь ночью. А время было на 4 утра. Гуляем. Она как-то тяжело, наверное, да? Я в этот раз вообще тяжело. Того, глядя, кукуха улетит. Ну, как подружка мне говорит, это потому что хотела девочку долгожданную. Вот тебе, пожалуйста, девочка, расхлебывай. Расхлебываю. Просто, знаете, не спать бы ночью, наплевать, я бы не спала. Только чтобы она ела и поправлялась нормально. Хотя бы вот, чтобы она съела. Опять же, вот, хорошо, что она не срыгивает. Мальчишки у меня ели много, они срыгивали. А прибывали так до 300-400 грамм. Вот палка от двух концов, короче. Так что вот. А выговорилась. Кому еще выговориться? Богдан на сегодня ездил в военкомат. Сегодня в училище не ездили. Ездили в военкомат. Писали какие-то тесты. Сначала сказали, что врачи будут проходить. А в итоге какие тесты писали врачи потом. То ли в декабре, то ли в феврале. Чуть не запомнила.
Так что вот. Спасибо, что вы есть, спасибо, что смотрите, спасибо, что ждете наши видео. Нам очень приятно, правда. Спасибо огромное. Ты моя умочка? Что ты смотришь, на игрушечки? Ой. Ой-ой-ой. Кашляла? Мистер купит, прямо откашливается хорошо, да? Мою булочку. В белорусских обновках. Позевает. Кофточка такая классненькая. Ку-ку, Варюнькин. Варюша. Матюша. Человек ты мой дорогой. Там Ульянка позевает. Ульяшка. Матюшка. Варюшка. А Богдаша и Мироша там в моей комнате лежат. В нашей с папой. Чик-чик-чик-чик-чик-чик. Эко. А полбу сейчас это Мирону, это Матвею. Да, Варюнь? Полбу братику дашь? Тяжелая еще игрушка, да? А где рыбка у нее, которую она хорошо держит? Как, не знаю. А? Дай ей сюда ее. Тютюк. Слюни дует. Варюня кашляет. Мирош еще заболел до кучи. В общем, сегодня вызывали этот. Ездил на прием с Мирошей. Утром температура поднялась 7 утра 38. И кашель прям лающий такой собачий, прям кашель. Я им дала гидроликс, который вот Варе даю. И мне полегче стало. Потом съездили на прием, выписали нам амбробены. Антибиотик сразу, потому что дыхание сказали жесткое. Его нужно убирать. Там Тумверд Взев. И, все. А, еще дышать не лазером, когда температура не будет. Сегодня пока не дышали. 3 дня дышать нужно. Но сегодня мы еще не дышали. Сейчас вечером, еще днем поднималась 38 температура. Сейчас 36,3 была вот вечером. Сейчас спит. А у Вари не откашливается, но все равно кашель еще такой. Но мы сегодня еще второй день даем ссору. Еще 3 дня. Зима пришла. Смотрите, какие деревья красивые, все в снегу. Класс вообще, смотрите-ка. Красота. Я просто замерзла все в машине. Но смотрите, какие классные, красивые. Съездили с папой на перевязку. Еще много там у него перевязывают. Я забыла телефон, но бегала с телефоном. Иду домой. Какая красота. Все снежное, красивое. Да, сторона вообще красивая, но через деревья плохо видно. Сливается. У нас продолжение влога. Не снимала ничего несколько дней, вообще не хотела ничего снимать. В общем, помню, не помню, да, не помню, говорила ли, Боря у меня уехал на 3 недели на крайнюю вахту в этом году. И это просто капец. Вот Василиска гостили 3 дня, мне прям, морально было легче. И сейчас вот у меня все разболелись. И мне самой с вчерашнего дня стало с ночи глотать больно. В общем, заболела Варя. Кашляла. Начала кашлять. Вызвала врача, выписали нам. Сама, в общем, это было воскресенье. Я съездила, хотела найти проспан. Нигде не нашла, с Кинешами. В общем, навык у нас тем более нет.
Дали мне Гиделикс. Я стала давать в воскресенье Гиделикс, в понедельник вызвала врача. И вот сегодня у нас четверг. Кашель у нас такой. Он влажный сразу был, но вот сейчас она прям начала откашливать, прям мокрота отходит такая. Вот, это был понедельник. Во вторник Мироша заболевает. Вообще просыпается таким, с температурой, с таким лающим, прям кашлем, прям таким херкающим. Ему выписали вот амбробены и дышим. Температуры, слава богу, больше не было, один день только. Это был вторник. Сегодня у нас четверг, вот у нас среда на четверг. Варя у меня гуляет ночами опять. Я ее в 5 часов уложила. Слышу, постанывает Матвей. Ну, снится, что ли, что ему. Подхожу к нему, а он как кипяток. Стала мерить температуру 38. Стала даже жаропонижающая. И закашлял. Вот буквально вот. Но в среду вот он ходил в бассейн. В сауну они там ходили. И он такой, ну, сразу распаренный такой, да. Он на автобусе ехал домой. Потому что мне ребенка не с кем оставить было его забрать. Вот. Заболел. Пришли на прием, сказали, все хрипит, хрипы. Прямо давно, наверное, кашляет. Я говорю, вот только сегодня ночью температура поднялась и закашлял. Прям до этого не кашлял. В общем, выписали тоже дышать, но Варе Мирону выписали другие лекарства дышать. Вот, и другие. А пришли температура 38 домой. Дышать же нельзя с температурой. В общем, сбиваю температуру. А от кашля по итогу ничего не выписали, только вот дышать. Но я ему дала амбробена, потому что это... Ну, хотя вот не слыхать сейчас, чтобы он кашлял. А говорят, что прям хрипы. Сама вот такая вся измученная, замученная. Потому что еще у папы у меня нога болит. Мы пока ездим на перевязке. На прием сюда ездили. Когда? Во вторник, по-моему. Вот. И ездим на перевязке, в общем. Можно дома, но я думаю, лучше уж в больнице пускай делают. Но вот тоже в больнице медсестра такая. Все делается, как сказать, даже не могу объяснить, со злостью, что ли. Вот, ну, все неаккуратно, все с какой-то вот... Ехали бы в больницу, лежали бы в больнице. Я говорю, а что толку он будет лежать в больнице, если ему перевязки также будут делать один раз в день? Ни уколов никаких ему ничего не выписали, только таблетки. Таблетки он может пить и дома. На перевязке я его привожу в больницу. Зачем нам лежать в больнице? И вот начала, вот прям, знаете, вот с таким этим вот рывками, можно сказать, все вот. Я говорю, может, я ему вечером буду самой перевязки делать. Врача, все, врача. Врача спросила, он говорит, это, конечно, делайте у него гной там, чтобы выходил, делайте 2 раза в день. Ну, вот утром в больнице, а вечером дома. И вот выходные 2 раза будем делать. Короче, капец, полный лазарет. Боря говорит, чего вы там все разболелись-то? Это просто что-то с чем-то. И, кстати, вот лекарство, да, зашла в ближайшую аптеку от больницы. Азитромицин нам выписали. 260 рублей. А внизу в аптеке то ли 68, то ли 86, вот не запомнила. Насколько дешевле, да? Разные аптеки, разные цены. Ну ладно, на 10 рублей. Но я приехала в аптеку внизу у нас. Там все дешевле. Вот нам выписали капли такие для ингаляций. Они около 10 рублей подешевле. Антибиотики в 3 раза дешевле. Капли, снуп нам в нос выписали. Они рублей, наверное, на 15, на 20 дешевле. Все равно дешевле. Копейка рубль берет. Там 10, там 20. Вот. Такие дела. Богдан сейчас приехал с училища, говорит, на улице ДБУ. Сегодня, кстати, было почти 20 градусов у нас мороза. И на сегодня, говорит, передают до минус 30. А мне завтра с утра с папой анализ сдавать. Потом с детками, с Мироном и с Варей на прием. Потом с папой на прием. Машинка моя лишь бы завелась. То если она не зайдет, будет капец, конечно. И сегодня, по-моему, меня колесо подспустило. Не знаю, или, может, мне показалось. Может, так на пригорке стояла. Богдан пошел посмотреть сейчас. Редко говорю, ну как я не редко говорю, я стараюсь часто говорить своим детям, что я их люблю. Благодарить их за помощь. Ну вот, реально, сынок мой. Он меня за этой машиной полностью следит. Он мне и масло проверит, и все жидкости проверит, и колеса проверит, и заведет, и погреет, все. С утра он встает, он собака идет гулять, другую собаку кормит, заводит машину, все дела переделал. Потом уже едет на автобус, ну, учиться.
Когда вот Матюша на автобусе 2 дня ездил, когда у меня детки все разболелись, я его не возила. Он на автобусе, но он любит на автобусе. Богдан его провожал на автобусе, сам на автобусе в Кинешму уезжал. Спасибо, мои детки, конфетки, любимые мои. Что бы без вас сделала. И вообще спасибо всем огромное за помощь, за моральную, за поддержку. Кто-то в переписке поддерживает, кто-то по телефону поддерживает. Мама с папой так, когда нужна помощь, всегда приходят на помощь, помогают. Спасибо огромное. Сестра всегда помогает, племянница на помощь приходит. В общем, спасибо всем огромное. Так что. Матвей с Мироном сейчас спят. Варюшу уложила. Богдан приехал тоже на кроватку, смотрю, укладывается. А мне начали в аптеку. У меня, оказывается, микстура закончилась, это температура. На 1 раз осталась. Так что. Лежат. Лежи боки. Варюню. Ты с брателлой лежишь? Ку-ку. Деваша, здрасте. Здрасте. Дирижер. Дирижирует, лежит. Мирошка уже подышал, да? Ты умничка? И Матюшка дышит. Голенький тут. Подружка мне давала. Настя, спасибо тебе огромное. Выручает. Варя сейчас спит. Потом Варя выписали дышать. Ку-ку. Здрасте. Ты что, хочешь нас снимать? Да, скажешь, говорит, лежи, бойки целыми днями лежат. Нет, Богдан со школы пошел, уже кушать варит. Да? Спасибо, кормились все наши. Что бы без тебя делали? Лично я не знаю, что бы я без тебя делала. Да, Варюнь? Что бы без братика делали? А? Ай, смешно тебе? Ай. Подышали, в общем, сегодня. Матюш надо было 3 раза, но мы только 2 успели, потому что он днем уснул, и мы не успели. В общем, завтра с утра начнем и 3 раза подышим. А Варюня и Мироня 2 раза подышали. И Варюша 2 дня всего, Мироша, по-моему, тоже 2 дня. Или 3, по-моему, 2. Вот. Такие дела. Съездила за Ульянкой, сходила, папе сделала перевязку, в общем. Завтра с утра. А завтра уже выходные, нужно 2 раза в день делать перевязку. И еще надо мне будет как-то с Матвеем здесь курточку смотреть. Купить. Онлайн-кинотеатр Триколор кино и ТВ. Варюня, опять кулаки дудонишь? Дудоня, ты маленькая моя Дудоня. Моя рука и Варина голова. Крошечка моя, хаврошечка. Ага. Да. Хочет говорить с собой. Гук.
Спой песенку, Варя. Как ты песенку поешь? Бай-бай, спой. А дальше? Пой. Бай-бай-бай. А Нолька спит. Нянька-то пришла и уснула, да, Варюнь?